Мне нравится, мой друг, что ты глядишь пытливо и тщетно разгадать стараешься меня. Когда я говорю тебе полушутливо, что я устал любить, устал страдать, любя. Мне нравится твой взор задумчиво глубокий, сомнения твои и непритворный страх, когда я говорю, что люди все жестоки, что нет небесного созвучия в их сердцах. Не верь моим речам, исполненным проклятия, насмешке злой и лжи я им не верю сам. Напротив, верь, что мы, как любящие братья, воздвигнем на земле один всеобщий храм. Храм жизни трудовой, насильно недоступной, сознательной борьбы, без пыток и крови. Храм чистой совести и правды неподкупной. Храм просвещения, свободы,